полная противоположность для Андердоне – это регион Писак-Лианьян, который производит мало очень вина. Это еще раз, это регион, который находится внутри гораздо более крупного винодельческого региона Граф. Он объединяет две коммуны – Писак и Лианьян. И сейчас Писак-Лианьян практически для Бордо это символ качества. Вы практически не встретите оттуда совсем дешевого вина. И если вы встречаете в винокарте вино из Писак-Лианьян, то скорее всего это будет очень-очень приличное вино, потому что из порядка 80 замков, которые функционируют, которые производят вино в Писак-Лианьян, 15 классифицированы, что достаточно высокий процент, наверное, самый высокий внутри Бордо. Стилистически вина из Писак-Лианьяна, которые делает компания Андре Лертон, продолжает эту линию Шато Боне. Вино очень свежее, очень яркое, одновременно, в отличие от Шато Боне, оно гораздо более основательное, сильное, мощное и более долгое. В Бордо развита система, когда хозяйство выпускает основную этикетку, но затем вино, которое не прошло, скажем так, очень жесткую селекцию, идет на так называемую вторую этикетку. Это не означает, что второе вино хуже, чем первое. Это означает, что у этих вин принципиально разная задача и разная стилистика. Надо сказать, что виноград и для первого вина, и для второго вина собирается с одних и тех же участков и одинаково строго отбирается и абсолютно одинаково винифицируется. Просто, скажем так, некоторые отдельные участки в этом году не давали того максимального эффекта для первого вина, которое хочет иного. И поэтому очень часто выпускается первое вино, а затем выпускается второе вино. Здесь, когда мы говорим про компанию Андре Лертона и про вина из Писак-Лианьяна, скажем так, роль первой этикетки выполняет Шато Рош-Морен, а роль второго вина выполняет Шато Кушруа. Здесь, причем, очень часто Писак-Лианьян замок делает и белые, и красные вина одновременно. Более того, даже классификация Писак-Лианьяна отдельная по белым винам и отдельно по красным. И здесь у нас, я специально, чтобы показать больше вин, я взял красное вино от Рош-Морен и белое от Кушруа. И у Кушруа есть и белое, и красное, и у Рош-Морен есть и белое, и красное вино. В отличие от Шато Боне, белые вина из Писак-Лианьяна компания Андре Лертон делает на 100% из сорта Sauvignon Blanc. И здесь уже это абсолютно чистое, прекрасное выражение этого сорта. Белое Шато Боне, белое Шато Кушруа и белое Шато Рош-Морен. Но компания Андре Лертон делает также вина немножко в другом стиле, также белое и красное. Это вино связано с именем Лалувьер. И Лалувьер это замок, также замок, который находится в собственности у семьи Лертон. Семья полностью восстановила историческое здание. Сейчас они сделали там частную маленькую гостиницу. И Лалувьер действительно это очень известное хозяйство в Бордо. И хотя оно не было классифицировано как Гран-Крю, оно торгуется наравне с замками Гран-Крю, так называемой на площади Бордо. То есть оно, скажем так, входит в группу так называемого Гран-Крю ассимиле. То есть оно не является Гран-Крю, торгуется так же, как самые великие вина Бордо. Здесь у меня второе вино от Шато Лалувьер, которое называется Эль ду Лалувьер. Если линия Боне, Кушруа, Рош-Морен – это линия очень свежих, чистых, хрустящих вин, типичных Sauvignon Blanc'ов, как мы их привыкли представлять, и, пожалуй, это очень современное по стилистике вино, линия Эль ду Лалувьер и Лалувьер – это более традиционная бордоская история, это достаточно такой старый стиль, традиционный, который мы привыкли видеть от вин Бордо. Это вино сразу же дает нам концентрированные ванильные ароматы. Здесь мы видим четко абсолютно. Если Боне, Кушруа, Рош-Морен, скажем так, это очень теруарные вина, и в них очень четко прослеживается сорт. Сортовой почерк там очень-очень яркий, то вино Лалувьер, безусловно, сразу же дает нам почерк винодела. Это вино сразу же показывает, что оно было выдержано в дубовых бочках.
сразу же показывает, что использовался ботанаж. Здесь очень развиты ванильные сливочные тона. И если мы говорим про фрукт, про какой-то, то здесь мы говорим больше уже про запеченные фрукты, может быть, печеный персик, что-то приготовленное, здесь очень ярко выражены кондитерские тона. Во рту вино плотное, солидное, густое, такое основательное. И это абсолютно другой стиль. Это очень удобно, когда под контролем у компании 11 разных замков. У них есть один единый технический директор, скажем так, главный энолог, который отвечает за все абсолютно производство. И компания имеет возможность приглашать на эту позицию самых лучших специалистов абсолютно. И затем в каждом шато отдельном есть свой энолог, который уже непосредственно своими руками делает всю работу. И все решения принимаются относительно итогового бленда, принимаются на самом высоком уровне. И здесь даже для Шато Боне, который в принципе не самое дорогое вино, скажем, в Бордо, все равно работают те же технологии, те же специалисты, которые и создают великие классифицированные вина, в том числе в замках, которые подконтрольны семье Лертон. И также внутри этой компании используется очень большое количество технологических новинок, которые были даже в том числе специально сделаны именно для этой компании. Например, линия по розову здесь очень современная, очень быстрая, которая при этом мобильная, она вмонтирована внутрь грузовика и разливает в каждом замке по заказу столько, сколько ему нужно бутылок. Это так экономит массу средств, массу усилий, поскольку из всего оборудования винодельни линия по розову, скажем так, стоит больше всего, и она стоит как все остальное оборудование винодельни вместе взятое. И, конечно же, в портфеле Андре Лертон есть и классифицированные вина, которые классифицированы как Гран-Крю. Это Шато Коэнс Лертон, которые классифицированы как Гран-Крю именно по белым винам. И вот как раз такая бутылка у меня в руках. Это вино совершенно уже, оно абсолютно другого уровня. Это продолжение стиля Боне, Кушруа, Рошмурен. Только в самом максимальном его проявлении сразу же нас встречает взрывной аромат абсолютно. Это вино очень-очень долго его вкус длится. И здесь это, конечно, потрясающий пример работы с Совиньон Бланом и, на мой взгляд, одно из самых великих вин из этого сорта, которые я встречал. Что касается красных вин, то здесь Писак Леоньян, прежде всего, это очень классическое вино левого берега. Бордо, скажем так, в основе своей разделено на так называемый левый берег и на правый берег. На левом берегу всегда, как правило, идет бленд Каберне Савиньон, Мерло, Каберне Франк, Тивердо, очень часто с преобладанием Каберне Савиньон. Берег правый, как правило, отдан большей частью Мерло. Да? Там не так много вин, которые сделаны из других сортов винограда. Просто почвы левого берега больше гравийнее, которые подходят для Каберне, почвы правого берега чуть больше глинистые, которые все-таки любят сорт Мерло. И, собственно, название региона Граф, оно относит нас как раз к гравийным почвам, да, к тем самым, которые типичны для Каберне Савиньон. Поэтому, если вы ищете классическое бордоское красное вино, то чтобы избежать каких-то коммерческих историй, которые сейчас, к сожалению, достаточно развиты в Медоке, вы можете спокойно ориентироваться на апелласьон Писак Леоньян, где вы, как правило, встретите очень правильное, чистое, свежее и очень, еще раз, классическое вино, типичное для левого берега. Шато де Рошмурен когда-то был в собственности знаменитого барона де Монтескье, который был одним из видных деятелей просвещения, он был юрист, французский юрист, и именно он автор понятия равенства, из той самой знаменитого девиза республики «Liberté, égalité, fraternité», «Свобода, равенство, братство». Барон де Монтескье как раз был автором того самого понятия
эгалите, равенство. Очень типичное бордоское красное вино. Такие вина я, конечно, рекомендовал бы открывать за час, за два до того момента, когда мы будем его пить. Достаточно ярко выраженные, типичные для Каберне Совиньон ноты зеленого болгарского перца встречают нас. И продолжаются все это нотами зеленого черносмородинового листа и черной смородины. Очень чистое, свежее вино, очень правильно сделано, танин достаточно уже сбалансированный. И, собственно, это очень приятное вино, которое доставит вам очень много удовольствия. Это отличное сопровождение для стейка, именно для красного мяса. 14, 15 и 16 год. 15 год он был очень жаркий, и поэтому очень много вин оттуда перегреты. И далеко не всем виноделам удалось сделать элегантные вина в 2015 году. Ну, конечно же, Андрею Лертону удалось. Вы видите, что здесь и Коэнс Лертон, и Эль де Оливьер, они 2015 года. 14 и 16 года были более прохладные, чуть более дождливые и, скажем, более типичные для Бордо. И это вина, которые не открываются так быстро, они не дают такого изобилия ягод, фруктов. И это вина, скажем, если у вас есть 16 год, то, возможно, с ним даже лучше немножко подождать. 14 год дает вам идеальное равновесие, идеальный баланс, и именно очень типичное классическое бордоское вино, без всяких каких-либо поправок или изменений. В какой момент нам нужно обращаться к винам Бордо, искать их на винных полках или винных картах? В тот момент, когда мы хотим выпить действительно хорошее, классное, очень стильное вино. Как нам ориентироваться во всем многообразии вин Бордо, которые есть? Искать знакомые имена, искать какие-то слова, да, которые являются для нас якорями, символами качества. Я, безусловно, уверен, что одним из таких совершенно спокойно может служить имя Андре Лертон, которому объединены все эти вина, которые представлены сегодня в нашем рассказе. Если мы хотим просто качественное, хорошее вино на каждый день, каким-то морепродуктам или рыбе, или наоборот к антрикоту, то мы идем в апелласьон Бордо для красных вин или, как здесь, в апелласьон Антер-де-Мер для белых вин. Если же у нас, скажем так, какое-то серьезное ответственное мероприятие, к нам приходят любимые друзья, то здесь вина из Писакляньяна, как белые, так и красные, дадут нам именно тот уровень качества, который нам нужен. Если вы идете в гости, если вы принесете бутылку Писакляньян, вы, безусловно, произведете очень хорошее впечатление, вне зависимости от того, любят хозяева дома белое вино или красное. И то, и другое вино из Писакляньян будет на столе почетным гостем. Если же у нас какое-то очень серьезное мероприятие, какой-то юбилей, годовщина, очень торжественное мероприятие, то, конечно же, если мы найдем вино, бордоское вино категории Гран Крю, оно нас не разочарует, причем как белое, так и красное, эти вина будут просто великолепны. Вот, пожалуй, вкратце, да, то, что я хотел бы вам рассказать про Бордо, и мне бы очень хотелось, чтобы этот регион заново, скажем так, стал для нас, для всех символом качества, символом новых технологий, символом, безусловно, очень серьезного подхода к виноделию, чем регион Бордо славился достаточно долгое время.